Учебный год только начался. В Минской гимназии номер 3 уже отравились дети. Интоксикация коснулась 15 классов, в то время как их в учебном учреждении всего 21. По словам родителей, детей всю ночь рвало, некоторым даже пришлось вызывать скорую. Информацию о происходящем подтвердила и директор гимназии Наталья Потиенко, заявив, что все под контролем. Так ли это, понять сложно, потому что какие-либо подробности о происходящем женщина не рассказывает, в то время как в родительских чатах царит паника. В свою очередь, признанный в Беларуси экстремистским телеграм-канал «Ма только помоги» сообщает о том, что этим летом из гимназии массово увольнялись не только учителя, но и работники столовой. Видимо, связано это с новым назначением на пост директора учреждения Потиенко Натальи, которая ранее работала в 35-й школе Минска и запомнилась всем своим агрессивным отношением к работникам, детям и их родителям. А 9 августа 2020 года во время так называемых президентских выборов вызывала на избирателей ОМОН. Нелегитимная власть собирается ликвидировать благотворительную организацию «Радислава». С такой инициативой Мингорисполком выступил Департамент финансовых расследований. В чем причина такого решения, пока не поясняется. Важно отметить, что «Радислава» – это не коммерческая, не государственная благотворительная организация, основанная в 2002 году в Минске. Почти 2 десятка лет она оказывала помощь женщинам и детям, которые подверглись домашнему насилию. Примечательно, что большую часть работ в «Радиславе» выполняют активисты и волонтеры на общественных началах. Видимо, именно этим организация так сильно и не угодила режиму, ведь в нашей стране стремление к безвозмездной помощи всегда вызывало подозрения со стороны режима. Только за последние несколько месяцев в стране подобных Радиславе организаций было уничтожено более 200, а некоторые их руководители оказались за решеткой. Сегодняшний день тоже не стал исключением. Силовики пришли с обысками к редакторке «Зеленого портала» Нине Мельниковой и главе общественного объединения «Экодом» Ирине Сухий. К счастью, Ирина сейчас находится за пределами страны, а вот Янину задержали и увезли в Следственный комитет на допрос. Подробностей о нем пока неизвестно. Трубадуров режима не хотят видеть на международных конкурсах, даже тех из них, кто, возможно, еще не понимает политической подоплеки происходящего. Речь идет о Одесском Евровидении, в котором в этом году Беларусь не будет принимать участие. Такое решение принял Европейский вещательный союз, обнародовавший список из 19 стран-участниц, где нашей страны не оказалось. Причиной тому стала заморозка членства белтелерадиокомпании в Европейском вещательном союзе. Напомню, что этой весной группу «Голосы из места» отстранили от участия в Евровидении из-за того, что их песня «Я научу тебя плясать под дудочку» не соответствовала правилам конкурса. После этого на режимном телевидении отказались транслировать конкурс и заявили, что Беларусь все равно победила. Дровишек в костер гордости за своих так называемых певцов подкинула нелегитимной, заявив, что решение об отстранении только добавило им авторитета. Очевидно, что в ситуации тотальной изоляции от всего цивилизованного мира режиму просто нечем больше крыть. А в связи с пролетом на Одесском Евровидении в сети уже появились пламенные спичи, мотивирующие Ябатик помолиться на портрет вождя. В одном из них некий адепт диктатуры заявил, что неучастие в этом конкурсе – отличная новость, ведь все, кто на него попадает, в конечном итоге оказываются в списке ИУТ и плюют на руку, которая их возрастила. Что, судя по всему, в то время, когда вся Европа будет наслаждаться творчеством юных исполнителей, ядерному электорату придется пересматривать 8-часовой бенефис их главного кумира. Белорусы требуют наказать так называемых правоохранителей из Бреста за распространение экстремистских материалов. Дело в том, что на сайте Брестского УВД было размещено фото портала Тутбай, вся информационная продукция которого признана представителями нелегитимной власти запрещенной для распространения. Вскоре с сайта ведомства оно было удалено, но внимательные белорусы и кэш Гугла помнят все. По такому случаю была создана петиция с призывом привлечь виновных к ответственности. Шутка ли, но по обновленному закону за это правонарушение может грозить почти $6000 штрафа и изъятие предмета, с помощью которого оно было совершено. Кажется, один нерадивый сотрудник может лишиться компьютера. Петицию уже подписали более 600 человек, и она была отправлена в органы, которые должны решить, что делать с силовиками, которые допускают столь непростительные идеологические промахи. Будут ли они наказаны по всей строгости неработающего в Беларуси закона, покажет время. А может быть, в рядах опричников диктатора завелись киберпартизаны, которые посылают знак свободным белорусам.
Не успели мы перевернуть календарь, как снова прилетели вести с границы Беларуси и стран Евросоюза. Причем как относительно хорошие, так и очень плохие. Сегодня стало известно о том, что Совет министров постановил смягчить законодательную норму, позволяющую отдельным категориям граждан выезжать из Беларуси наземным путем. Если ранее в связи с пандемией, которой в Беларуси, по мнению нелегитимной власти, нет, выезжать из страны можно было раз в 6 месяцев, то теперь этот срок сокращен до 3. Правило распространяется на граждан, имеющих вид на жительство в странах Евросоюза, либо договор на работу или учебу. Большая ложка дегтя пришлась именно на последний пункт. Вот уже несколько дней белорусы массово сообщают о том, что их по этим документам не выпускают из страны. Так происходит в случаях, когда у человека нет нотариально заверенного перевода договора на русский или белорусский языки. По словам сотрудников столичного бюро переводов, сейчас у организации множество запросов по документам на польском для пересечения границы. Отметим, что такая норма была прописана в законодательстве еще в середине июля, но, судя по всему, активно начинает внедряться только сейчас. Стоит также учитывать, что с начала сентября по решению президента Польши Анджея Дуды во всех приграничных с Беларусью районах введен режим чрезвычайного положения. Это связано с наплывом нелегальных мигрантов, используемых режимом как орудие гибридной войны с Западом. Режим ЧП предполагает ряд ограничений для местных жителей. А вот как он скажется на пересекающих границу белорусах, пока остается под вопросом. Мы продолжим следить за развитием событий. Друзья, завтра в 17:00 подключайтесь к нашему традиционному прямому эфиру с моим коллегой Дмитрием Семеновым. Не забывайте также ставить лайк и писать комментарии для продвижения этого видео. Хороших всем выходных и живи Беларусь!